Здравствуйте! Это программа «Диалог о прекрасном» с Кристиной Смольской. Напомню, что программа наша интерактивная, и можете активно подключиться к нашей беседе на сайте dialog.by. Кроме того, все выпуски нашей программы вы можете посмотреть на сайте телеканала «Беларусь-3». Пожалуйста, присоединяйтесь. Этнос в переводе с греческого означает «народ». Каждому народу, населявшему нашу планету, был присущ свой собственный оригинальный стиль в одежде. И опираясь на традиции предков, уже новое поколение формировали свои модные пристрастия. Прошли годы, но этника и национальный костюм продолжают служить источником вдохновения для новых кутюрье. Именно одежде, основанной на национальных белорусских традициях, посвящен Минский фестиваль-конкурс «Этностиль», который проводит в белорусской столице Национальная школа красоты. В этом году уже во второй раз он соберет под своей эгидой популярных модельеров и начинающих дизайнеров, авторов одежды и аксессуаров с белорусским колоритом. Что же такое этностиль в 21 веке? Популярно ли сегодня этно у дизайнеров и потребителей? Об этом и многом другом мы говорим сегодня с режиссером-постановщиком фестиваля «Этностиль» и главным режиссером Национальной школы красоты Еленой Ковальчук. Елена, приветствую вас. Здравствуйте. В этом году Национальная школа красоты уже во второй раз проводит фестиваль-конкурс «Этностиль». По-вашему, возможно ли с помощью фестиваля привлечь внимание не только к этническим традициям, но и в целом к национальной культуре нашей страны? С помощью фестиваля такого замечательного. Безусловно, безусловно, потому что главной целью нашего фестиваля это является сохранение всех традиций, сохранение нашего белорусского достояния, скажем так, развитие его и популяризация. Это самое главное. Но в истории суверенной Беларуси это первый, если я не ошибаюсь, фестиваль такого рода, модный фестиваль. Как вообще появилась его идея и какие его основные задачи? Как вы это видите? Ну, вдохновителями идеи создания такого фестиваля послужили наши же белорусские дизайнеры. Очень много белорусских дизайнеров работает в этом стиле, создаются прекрасные коллекции на основе вышиванок, на основе натуральных тканей, лен, шерсть, войлок. А кто из белорусских дизайнеров работает в стиле этно? Очень я люблю нашего белорусского дизайнера Елену Морковка. Это бренд Елен Кэрот. Замечательная ручная вышивка, замечательная мужская одежда, женская в том числе. Очень красивые вещи, мне нравится. Молодая дизайнер Анастасия Дикун. Это наше открытие, вот, скажем так. Фестиваля именно. Да, да. То есть очень фестиваль имеет уже дизайнеров, которых да. Он открыл. Анастасия Фалькович очень мне нравится тоже то, что она творит, то, что создает, как сохраняет вот это вот национальное все и дает свою современную версию. Анастасия Фалькович, очень много дизайнеров. Но когда вы задумали фестиваль, вы имели в виду каких-то определенных дизайнеров или все-таки вы рассчитывали и новые имена открыть, и привлечь какое-то внимание? Конечно, конечно. В первую очередь это открытие новых имен, поддержка молодых дизайнеров, очень хорошая поддержка. Насколько мне известно, после нашего открытия прошлогоднего очень много дизайнеров, практически все, наверное, были очень благодарны, особенно молодые дизайнеры. Сейчас, я думаю, самое время окунуться в атмосферу первого фестиваля «Этностиль». С удовольствием.
После таких показов понимаешь, насколько многогранно, главное, современно может быть понятие этно. Да. Есть интересный вопрос от наших телезрителей. Ольга, Минск. Сколько участников собрал прошлогодний этностиль и сколько их будет сейчас? Появились ли новые имена? Ну, про это вы уже рассказали. Ну, новые имена, да. Можно еще как бы называть молодых дизайнеров, которые были в прошлом году. В прошлом году в общей сложности у нас было 11 коллекций, 11 дизайнерских коллекций. Это, еще раз повторюсь, это было открытие, потому что в этом году это уже фестиваль-конкурс. А в прошлом году было открытие, было 11 коллекций. На сегодняшний день я знаю, что заявок подано 12 или 13, но у нас уже появились номинации, тут невозможно сказать в общей сложности, потому что есть, например, такая номинация, как этноэксперимент, это одна модель участвует, это смелое творческое решение дизайнера, которое он воплощает в одной модели, и есть коллекции. То есть, А еще какие номинации есть? Основные номинации, их 4. Номинация «Майстер», это наши дизайнеры. То есть это лучший дизайнер. Да, это дизайнеры, представляется, значит, имя, один человек, то есть он может от какого-то бренда, но представляет дизайнер. Значит, вторая номинация «Творчий почин». Эта номинация больше для каких-то объединений, для каких-то, может быть, начинающих творческих групп, которые создают коллекции, для молодежи. Группа дизайнеров может участвовать. Да, группа даже не дизайнеров, может быть, это еще учащиеся каких-то учебных заведений, каких-то объединений, то есть коллективные, скажем так, работы, творческие коллективные работы. Если первая номинация – это дизайнер, это одно имя, то вторая номинация – это такой творческий тандем. А еще одна номинация? Третья, я уже говорила, номинация – это этноэксперимент, это воплощение в одной модели смелого своего решения, видения, значит, своя версия, это будет одна модель. И четвертая номинация – этнофотоарт, то есть это фотовыставки, фотохудожников. Это, наверное, тоже совместная работа больше идет стилиста и фотохудожника, то есть стилист готовит модель, а фотограф уже как бы передает свою версию того, что создано. И что получают победители в этих номинациях? Что за ценные призы? Будут призы, значит, все награждаются грамотами участников, будут призы с логотипом нашего фестиваля, и будут еще дополнительные призы, о которых мне сейчас не хотелось бы говорить, всему свое время. Первый фестиваль, первый этностиль задумывался как пилотный проект. Да. Что он показал? Какие новшества и изменения вы делаете уже во втором конкурсе? Открытие, которое мы, значит, сделали в прошлом году, оно показало, что интерес есть. К этой теме есть интерес и со стороны дизайнеров, и со стороны творческих коллективов, музыкальных, потому что у нас в этом году фестиваль-конкурс моды и искусства. Также участвуют и творческие коллективы, музыкальные, танцевальные. Значит, интерес есть со всех Но сторон. вы как-то усовершенствовали фестиваль, если говорить о первом фестивале и втором фестивале? Какие-то новшества, нововведения? Либо его структура осталась прежней? Нет, ну, конкурсная основа, это в первую очередь, и то, что будет происходить у нас в Национальной школе красоты, помимо основной, скажем так, части фестиваля, показа дизайнерских коллекций, показа конкурсных работ. Какие-то дополнительные мероприятия? Да, расскажите будет о них. очень интересно, будет очень здорово, будут различные коллективы музыкальные выступать, будет очень весело, очень красиво, красивые фотовыставки. А какие-то мастер-классы для тех, кто хотел бы будут проходить мастер-классы, войти в дизайнерское очень дело? тоже интересные. Очень большой интерес, уже как показал прошлогоднее открытие показало, очень большой интерес к тому, что делают наши белорусские дизайнеры, различные аксессуары, украшения. То есть это такая красота просто невероятная. И многим как бы секретом, самым таким простым изготовления подобного рода вещей можно будет научиться вот в дни фестиваля. Будут соответствующие мастер-классы и выставки готовой уже продукции. Но вот вы как человек, который стоите у истоков этого прекрасного, замечательного фестиваля, вот в чем, на ваш взгляд, сила наших белорусских дизайнеров? В чем они особенно сильны? Вы знаете, мне, наверное, кажется, что это в первую очередь люди творческие, они творят,
Они творят и творят очень красивые вещи. Очень мне нравится то, что это натуральные ткани. И, это важно сегодня. Да, натуральные ткани это раз. Второе, значит, у каждого своя версия. Ведь коллекции, они не похожи друг на друга. Они очень оригинальные. Каждый видит свое и вот это воплощает, создает современную версию. Творческие люди — это всегда результат работы, всегда как бы впечатляет. Это приятно слышать о наших белорусских дизайнерах, но в коллекциях мы видели как привычные элементы народного костюма, так и наряды, которые, на первый взгляд, и не назовешь этническими. Вот у меня вопрос нашего интернет-пользователя связан именно с этим. Максим, Минск. Когда задумывался фестиваль, не было опасения, что показы превратятся в сплошную демонстрацию вышиванок? Нет. Эти вышиванки сегодня очень Я модные. бы не сказала, что очень много вышиванок. Вышиванок как раз-таки немного. Ведь сохранение нашего, скажем так, культурного наследия, что касается костюма, это не только вышиванка, это фасоны, это ткани, это какие-то кружева, это ленты, это тесьма. Ну, то есть вышиванки — это один из многих элементов. Да. Но и вы, я вижу, тоже сегодня в галстуке именно с таким. Это Елена Морковка. Я ее очень люблю. Очень вам идет. Спасибо. У меня еще одна цитата от нашего интернет-пользователя, которая перекликается с темой предыдущего вопроса. Расскажите, пожалуйста, каким условиям должна отвечать одежда в стиле этно? Должны ли в ней присутствовать какие-то обязательные элементы? Спасибо. Естественно, то есть есть определенные как бы правила, это что-то должно быть из дня вчерашнего и свое решение. То есть вот это вот сочетание вчерашнего дня и дня сегодняшнего, грамотное сочетание и своя оригинальная какая-то, ни на что не похожая версия. То есть вот это вот должно быть. Такая связь времен, да? Да. Связь времен в моде. Да. А какова судьба коллекции? Можно ли будет что-то купить из понравившихся вещей? Да. В этом году у нас третий день фестиваля, это этнокермаш. Будет проходить этнокермаш, это третий день. После того, как уже зрители увидят все коллекции, первый день отборочный, второй день финал, награждение. Естественно, каждый что-то заметит, присмотрел для себя, что-то понравится. Я могу сказать с уверенностью, что нравится просто все. В прошлом году мне нравилось просто все. Очень красиво. В прошлом году коллекции не продавались, нет, это был всего лишь один день открытия. В этом году третий день у нас будет этнокермаш, где можно прийти познакомиться ближе с дизайнером. Можно что-то купить. Наверное, можно будет, может, что-то заказать, если там не соответствует размер или какие-то нюансы. То есть мы даем возможность нашим зрителям, покупателям пообщаться с дизайнерами, ближе посмотреть коллекции и, естественно, приобрести для себя какие-то вещи. Вот мне интересна связь белорусского дизайна и европейского, да и всего мирового. И в связи с этим еще один вопрос от наших телезрителей. Элис, в прошлом году на неделе высокой моды в Париже модный дом Валентина представил одежду с белорусскими мотивами. Считаете ли вы эту коллекцию полноценным этно или важна принадлежность создателя к белорусской национальной культуре? Я не думаю, что обязательно должна быть принадлежность. Мне эта коллекция очень нравится. Вы знаете ее, она, да? Естественно, она не может не впечатлять. Это просто, это что-то невероятное, когда первый раз ее увидела, и очень, очень приятно, что, глядя на эту коллекцию, ты узнаешь какие-то элементы, ты узнаешь какую-то отделку, какую-то вышивку, фасоны, узнаешь Россия, Белоруссия, Украина, это очень близкие по культуре национальности, поэтому это не обязательно. Мы же летом любим тоже носить платья, например, в мексиканском стиле, какие-то красочные воланы, там какие-то цветы в волосах. Не обязательно мы должны иметь какое-то отношение к Мексике. То есть белорусский дизайн встраивается в общий европейский мировой дизайн очень спокойно и несет что-то свое, да, имеет свой стиль. Но вот сегодняшний интерес к этно, это все-таки какое-то модное поветрие или одежда в стиле этно имеет шансы стать полноправным участником гардероба белорусов? А вы знаете, я думаю, что это и то, и другое. Во-первых, это модно, от этого как бы никуда не уйдешь. И еще, если мы вернемся к Валентину, очень лестно, что
обратил такой известный модный дом внимание на наш колорит, на наши славянские узоры и орнаменты. Это очень здорово. Это модно, во-вторых, это очень удобно, потому что я опять-таки повторюсь, наверное, это натуральные ткани, это удобство. То есть это и модно, это удобно. А вы в повседневности, вот кроме галстука, носите еще какую-то одежду в стиле этно? Да, конечно, мне жилетка тоже лен. То есть в вашем гардеробе они присутствуют? Я очень люблю лен, конечно. Я очень люблю лен и войлок. Войлок, например, изделия из войлока на сегодняшний день очень актуальны, тоже очень модные, очень удобные, очень комфортные, согревают нас зимой, особенно наши зимы, не совсем, скажем так, с мягким климатом. Вот. То есть, когда я вижу, у нас есть такой дизайнер Елена Сергеева, то, что она создает, это просто невероятно. Войлок и шелк, это невероятно. Там просто невозможно из коллекции что-то выбрать, сконцентрировать внимание на одной вещи. Ее коллекции Очень продаются красиво. в Минске и Да, вообще в Беларуси. она у нас тоже выставлялась в прошлом году, и я надеюсь, в этом году она тоже нас порадует своими шедеврами. Там, я не побоюсь этого слова, там просто шедевры. Очень Ну здорово, красиво. что вы продвигаете белорусских дизайнеров, белорусские бренды непосредственно в Беларуси. Но мне интересно, собираетесь ли вы расширять географию фестиваля? Что я имею в виду? Вот еще один вопрос от нашего интернет-пользователя Валентина. Фестивали этномоды достаточно распространены в мире. В частности, в Санкт-Петербурге ежегодно проходит International Baltic Ethnic Fashion Fest. Среди участников дизайнеры из многих российских городов, а также иностранные дизайнеры. Планирует ли этностиль расширять свою географию, а также уделять внимание этническим традициям других народов, проживающих на территории Беларуси? Вне сомнений. Я знаю, насколько мне известно, уже в этом году у нас есть заявка с Украины и есть заявка с Литвы. То есть они хотят Уже участвовать, есть, дизайнеры? Да. Сейчас мы еще как бы принимаем заявки, то есть в данный момент заявки принимаются от дизайнеров, списки составляются, по номинациям распределяются дизайнеры. Вот то, что я знаю, Прибалтика, Украина у нас уже есть. Каким вам видится будущее фестиваля? Вот чего еще хотелось бы достичь? Это ведь только второй фестиваль. Если помечтать. Расширить географию, мы будем географию расширять мы будем, и хотелось бы охватить не только моду, чтобы фестиваль стал таким национальным, скажем, праздником. Очень много мастеров, которые делают различную продукцию, создают очень красивые вещи в стиле этно. Это дерево, это ткани, может быть, еще ремесла какие-то. Ремесла различные, да. То есть это должен быть праздник, наш национальный праздник в первую очередь. Я хочу предложить нашим телезрителям еще один видеофрагмент из Национальной школы красоты. Прекрасные юные модели тоже являются воспитанниками Национальной школы красоты? Это наш театр моды, детский театр моды. Расскажите, как проходит их обучение, чему их учат? Деток вы имеете в виду? Да, вот именно этих юных моделей. У нас 3 возрастных категории, что касается учебного процесса. Если мы уже коснулись, это профессиональные модели, это наши подростки и детки. Детки – это детский театр моды «Красовик». Он существует в Национальной школе красоты 2-й год. Основной профилирующий предмет у детей, естественно, дефиле и хореография. И дополнительные предметы – это, конечно же, те предметы, которые очень любят дети. Фототренинги, актерское мастерство, история костюма, стиль в одежде. Но я думаю, что не все дети, которые обучаются в Национальной школе красоты, становятся моделями, и это нормально. Но все-таки, на ваш взгляд, что они получают, чему обучаются, что помогает им в дальнейшей жизни?
Вы знаете, когда дети вырастают, не все станут моделями, единицы. И, скорее всего, даже те, которые станут моделями, это не основная профессия, это дополнительная, скажем так, профессия у человека. А в детстве у всех есть возможность выйти на подиум. На самом деле это... Научиться красиво ходить. Да, само собой, осанка, походка, все это, конечно, очень здорово. И преодоление вот этого вот барьера, этого страха зрителя. То есть дети смелее, увереннее. То есть только на пользу им идет, мне Конечно, кажется, да. обучение в школе красоты. Конечно. Они становятся организованными, ответственными. Да, вы правы. В этом году Национальная школа красоты отмечает свой 20-летний юбилей. Не секрет, что агентства, которые готовят демонстраторов одежды для подиумов, в мире огромное количество. Но в чем, на ваш взгляд, уникальность Белорусской национальной школы красоты? Уникальность в том, что, мне кажется, я уже назвала 3 основных курса, 3 основных возрастных категории, что мы открываем двери для всех желающих. У нас даже есть группа более возрастная, скажем так, то есть женщин, не будем указывать возраст, кто желает пройти определенные какие-то курсы. Вот. И есть возможность поработать над собой, научиться чему-нибудь у человека любого возраста, начиная с детского возраста и до красоте действительно можно научить? Можно научиться держать себя, быть красивыми, уметь вести себя, красивой походке, красивой осанке. Конечно, можно позирование перед фотокамерами. Конечно, всему можно научиться, безусловно. За 20 лет школа воспитала немало моделей для белорусских подиумов. Какими именами вы особенно гордитесь? Мне очень приятно, в первую очередь, что рядом со мной она работает и является моделью Национальной школы красоты, мисс 2008 года Ольга Хиженкова. Она является моделью и преподает дефиле у нас в школе. Также Виктория Меганович, наша действующая модель, мисс Беларусь 2014 года. Она также является моделью и также преподает в Национальной школе красоты. Есть еще много замечательных моделей, наверное, основные – это наши эти мисс. Школа красоты существует уже 20 лет, в принципе, довольно длительный период. Что поменялось в школе за это время, в Национальной школе красоты? Какие ее основные достижения, что поменялось, на ваш взгляд? Как она развивалась? Если сравнивать школу сегодняшнего дня и те первые годы, когда она начала существовать, конечно, у нас расширился учебный процесс, потому что в 96-м году школа начала свое существование. Это была 1 или 2 группы. Обучающий процесс складывался из 1 или 2 групп профессиональных моделей. Сейчас очень много групп, это и взрослые, и подростки, как я говорила, и дети, то есть очень много направлений интересных, индивидуальных курсов, то есть обучающий процесс очень расширился, обширный, да? Очень-очень. Какие еще планы есть у Национальной школы красоты? В ближайшее время какие-то мероприятия, события? В ближайшее время это фестиваль. Сейчас все заняты фестивалем. Скажем так, пройдет фестиваль. Май месяц у нас всегда, в мае у нас выпускные, они тоже очень интересны. У взрослых, у подростков, у детей Fashion Kids Day. Очень интересная программа. Что за Fashion Kids Day? Звучит очень оригинально, расскажите. У деток, Fashion Kids Day состоит из 2 блоков. У них первый блок — показ дизайнерских коллекций. Они заявляют о себе уже как модели, мы показываем красивые коллекции. И второй блок, у нас есть очень красивый проект «Кукла-балеринка». То есть это надо смотреть, мы вас приглашаем, потому что детки, куклы, детки в балетных пачках, у нас очень много интересных вещей будет в этом году, я заранее не хочу тоже говорить, скажем так, 2 основных таких направления. Елена, вы постоянно в своей профессии имеете дело с красотой. Для себя вы как-то определили эту формулу? Что есть красота, и только ли это внешнее понятие? Нет, однозначно могу сказать, что красота – это внутреннее состояние, она внутри нас. Это позитив, это настроенность человека на позитив, на красоту, и все оно выходит наружу.
Но обучаете ли вы этому своих воспитанников? Вот именно тому, что красота, она идет изнутри, Конечно. из человеческой уверенности. Конечно, конечно, обязательно, конечно. Все идет изнутри, все. Человек, если внутри красив, позитивен, добр, все это отражается внешне. Спасибо вам, Елена, за этот прекрасный разговор. Я вам желаю здоровья и творческого, неиссякаемого вдохновения. Спасибо огромное. Мы будем ждать вас на наших праздниках. Спасибо огромное, что вы были у нас. Спасибо. Я напомню, что в гостях у нас сегодня был главный режиссер Национальной школы красоты Елена Ковальчук. Этно – это наша культура на все времена, наполненная гармонией и красотой. И я напомню, что с 21 по 23 апреля в Минске в Национальной школе красоты пройдет фестиваль моды и белорусской культуры «Этностиль». Приглашаем принять участие, а также не забывайте, что вы можете оставлять вопросы и комментарии на нашем сайте diablog.by. Участвуйте в культурной жизни Беларуси. Всего доброго, до встречи!